Доброго дня, друзья! Вот такой небольшой обзор на пылесос Aeros. Он с функцией водоуборки. Вот здесь есть отверстие под слив на почти практически у дна. Вот. Помимо этого есть розетка. По-моему, напряжение, вот сейчас я прочитаю, максимальная мощность розетки 2000 Ватт, 8,7 ампера. Он имеет два режима включения при работающем подключенном устройстве. Но не это главное, что мне понравилось. Функция это как он чисто убирает воду. Это я сейчас включу, посмотреть.